Тривожні новини надходять зі сходу. Слов'янськ, що утримують терористи, вели зо пів тисячі українських військових. Бої перманентні тривають так само, як і напади на пости військових. Куди ми їдемо? Скажинську. Слав'янськ. Слав Мы нашли людей, которые дали нам списки необходимых продуктов, вещей, индивидуальные средства. И сладкая. Сладкая жизнь. Живем по-новому. Сладкий порог. Сейчас-то вам здесь своими фотографиями из контакта новостей написала. Если мы будем видеть какие-то блокпосты, будем по-немецки оставлять что-то, какие-то гостиницы. Обязательно, когда мы едем сюда, мы берем бронежилеты, минимум четвертый класс защиту. психологически это тяжело перенести. Здесь уже не о а больше как Рассказом это не прочувствует. Здесь серьезная вещь происходит. на самом деле не важно то, что мы везем. Более важно, важен тот факт, что мы поддерживаем ребят или на морали.